Здравствуйте. Мы продолжаем беседы с настоятелем Староладожского Никольского мужского монастыря игуменом Филаретом. Отец Филарет, приветствую вас. Здравствуйте. Здравствуйте, дорогие братья и сестры. Я очень рад нашей встрече. Спасибо вам огромное за приглашение. Мы с вами встретились накануне очень светлого церковного праздника Благовещения, который отмечается 7 апреля. В православии он называется Благовещением Пресвятой Богородицы. Расскажите об истории этого праздника, каковы его обряды и традиции, и как принято его отмечать. В этом году праздник Благовещения отмечается во время Великого Поста, поэтому если мы придем на богослужение, увидим некоторые особенности, потому что весь ход богослужебной жизни во время Четыредесятницы, он особый, потому что мы много видим чтений, покаянных молитв и прочее. Но в этот день, конечно же, есть некие отступления, потому что все-таки Благовещение Пресвятой Богородицы, он входит в череду 12 больших праздников. И возникновение его относим к евангельской истории. Мы видим, как архангел Гавриил пришел к Деве Марии и благовестил ей огромную радость, то, что она станет матерью Господа и Спасителя. В этом смысл. И вы знаете, главная молитва, так сказать, тропарь, который мы будем слушать во время богослужений, дней спасения нашего главизна. То есть сегодня, сейчас начинается спасение каждого человека, человеческого рода. Поэтому, конечно, Благовещение – это праздник особой радости, когда мы прославляем Пресвятую Богородицу, Деву Марию, которая согласилась стать Матерью Всевышнего. «Се раба Господня будет мне по глаголу Твоему». Так она ответила Архангелу Небесному, возвестителю, Архангелу Гавриилу, на то, что он ей рассказал. Поэтому, конечно же, мы в этот день одеваем особые облачения, синее облачение, которое символизирует чистоту, которое символизирует небо, если можно так сказать. Поэтому, конечно, будут свои особенности, но настроение, конечно, у каждого христианина в этот день особое, праздничное. Вот. Недавно в Никольском монастыре прошло совещание рабочей группы по организации традиционных Никольских дней. Ожидается большое количество участников праздника. Это будут паломники и туристы. Как всегда, состоится крестный ход. В этом году он начнется от стен древней Никольской обители, и его маршрут будет пролегать до Новой Ладоги. Давайте расскажем нашим зрителям о том, что это за событие, и, если можно, несколько слов о программе этого масштабного праздника. В новостных разделах уже было упомянуто, что рабочая группа провела у нас в монастыре первое заседание. Определили мы важные направления деятельности, кто за что будет отвечать. Так вот, наш Никольский монастырь, хочу сказать, Никольские дни – это, конечно же, 22 мая, это день памяти святителя Николая Чудотворца. И традиционно празднования всегда проходили в Новой Ладоге. Но в этом году есть своя особенность. Было принято решение на уровне губернатора Ленинградской области, чтобы как-то объединить нашу Ладогу, не разделять старое и новое. Мы принимаем участие, наш монастырь принимает участие непосредственно в организации начала крестного хода, потому что все участники, планируется, что это будет где-то человек 500, они прибывают сюда на богослужение. В 10 часов в монастыре у нас начинается совершение божественной литургии, люди будут иметь возможность помолиться, причаститься, поисповедоваться, поставить свечи, приготовиться к этому подвигу, да, потому что крестный ход – это всегда подвиг. Мы обязательно рассмотрим вопрос, людей надо накормить, то есть они будут у нас обедать, будет полевая кухня и прочее. Эти вопросы мы все, конечно, прорабатываем. И где-то днем, уже где-то около часа, может быть, крестный ход, верующие, паломники, гости, духовенство от наших стен, от стен нашего монастыря направится в Новую Ладогу. Там есть свои особенности, которые люди со временем узнают, потому что крестный ход будет идти до путепровода, по законодательству шествия, собрания на мостах, путепроводы запрещены, поэтому там будут и специальные автобусы, которые перевезут. Но эти тонкости, детали сегодня рабочая группа, она прорабатывает, поэтому я думаю, что все будет сделано для удобства наших гостей. Я думаю, что Никольская обитель, она примет непосредственное участие в организации Никольских дней у нас в Старой Ладоге. Но в целом Никольская обитель готова к проведению такого масштабного праздника?
Вот праздник сам покажет. Наши плюсы, наши минусы, сильные стороны, слабые. Это, можно сказать, первое такое мероприятие такого масштаба, потому что в связи с пандемией больших мероприятий, каких-то массовых крестных ходов, богослужений не разрешалось проводить. Так сказать, мы проводили так все камерно, своим причтом, своими прихожанами. А здесь, конечно, принимать столько гостей. Мы, конечно, волнуемся с братьями, но я думаю, что все получится. Как раз во время одной из наших прошлых бесед, отвечая на вопрос телезрителя, мы с вами говорили о том, что церковью были введены определенные ограничения, связанные с коронавирусом. Пандемия в прошлом году внесла свои коррективы. Монастырь был вынужден приостановить учебный процесс богословского лектория. Сейчас ограничительные меры постепенно ослабляются. И отрадно, что с 21 марта при Никольском мужском монастыре возобновились занятия воскресной школы для взрослых. Наверняка найдется немало желающих посетить эти занятия. Скажите, по каким дням они проводятся, как на них записаться, ну и расскажите об этом направлении деятельности обители, это очень интересно. Для того, чтобы как-то повышать уровень образования своих прихожан, при каждом приходе, при каждом монастыре организуются некие такие богословские, ну или воскресные школы, или евангельские кружки. Для чего они необходимы? Для того, чтобы люди могли, может быть, задавая вопросы или узнавая какую-то важную информацию о своей вере, духовно быть подкованными, образованными, начитанными. Потому что когда можно читать огромное количество литературы, но это всего лишь теория, а, конечно, нам нужна практика, общение с духовенством. Итак, вы уже правильно сказали, что 21 числа мы открыли наш богословский лекторий. Приходит людей немного, но это наши прихожане, где-то человек 15. Предметы различные, конечно, касаются основ христианства. Это и катехизис, это история церкви христианской, это и изучение Священного Писания. Поэтому мы, конечно, ищем новые формы общения с прихожанами. И также я вот о чем уже сказал, еще раз напомню, о том, чтобы наши прихожане, они были грамотные, образованные и понимали какие-то основные моменты христианской веры. Поэтому записаться, особой записи у нас нет, занятия по воскресеньям в 12:30 в зимнем саду, так сказать, в аудитории, где проходят эти любой занятия. Желающий может прийти. Может любой желающий прийти. Если нет, можно позвонить по телефону, уточнить. Телефон монастыря есть на сайте и в социальных сетях. Поэтому, пожалуйста, кому будет это интересно. Потому что у нас преподают братья. Братья имеют все высокий образовательный уровень, или это академическое, так сказать, академический уровень, академическое образование. То есть в любом случае все наши братья, все наши священнослужители участвуют вот в таком образовательном процессе. Я думаю, что происходит, да? Еженедельно занятия происходят? Да, каждое воскресенье, поэтому я думаю, что желающий что-то узнать новое, хорошее и полезное для себя может это сделать. Отец Филарет, пришло время перейти к вопросам наших телезрителей. Их накопилось немало за последнее время. Обращается Елена из Новой Ладоги. Христос осуждал всякую торговлю в стенах храма. Сейчас мы видим, как чуть ли не в каждой церкви развернуты лавки, где происходит торговля. Причем цены не самые низкие. Скажите, почему это происходит? Давайте мы начнем с того, что в любой религии во все времена существовало такое понятие, как жертва. Ветхий Завет вообще вводил понятие десятины. Человек все, что зарабатывал, человек все, что получал от земли, от животноводства, 9% все давал на храм для служителей Иерусалимского храма. Поэтому вопрос жертвы, он никогда не стоял каким-то таким неудобным, потому что христианская община, да любая религиозная община, она обязана содержать свой причет, да, духовенство, допустим, или тех там служителей, которые совершают у них определенные ритуалы или богослужебные циклы. Вот. У Христа Спасителя, если мы посмотрим с вами, были не только женщины, которые заботились от своего имения, потому что ученики, также Спаситель, должны были кушать, они должны были во что-то одеваться, они должны даже были нести некие повинности, платить налоги. Помните, да? «Отдай Богу Божие, а кесарю кесарево». Даже у Христа требовали отдать налог за то, что он там, да, где-то проходил по какой-то территории. Более того, мы знаем, что у Господа был ученик, конечно, который его предал, Иуда, который носил ящик для пожертвований. То есть вопрос средств, вопрос вообще, мы живем в материальном мире, и, конечно же, это нормально, это естественно.
Это первое, о чем я хотел сказать. Второе, вы должны прекрасно понимать, что в храме нет торговли. В храме есть распространение предметов религиозного назначения за пожертвование. То есть мы, как любой храм, как любой приход, имеем определенный уголок. Мы называем это иконная лавка, где-то даже есть это такие организованные, полноценные, допустим, какие-то магазинчики, да. Но нужно понимать, что все, что вы видите в иконной лавке, это не предмет торговли. Мы распространяем это за пожертвование. Почему? Потому что если берем таинство, то таинства, безусловно, должны совершаться бесплатно. Крещение, значит, отпевание и прочее, прочее. Некие храмы устанавливают приблизительную сумму. Но если у человека нет этого, он всегда может подойти к священнику и сказать: простите, можно ли мне совершить это таинство бесплатно? И вам никто не имеет права отказать. Вот. Что касается, допустим, свечи, иконы, книги, это все материально. И это все делается из определенного материала, который нужно платить. Плюс, конечно, плюс это делают люди, которые печатают эту книгу, которые выпускают эту икону, у которых есть семьи. И мы, покупая, приобретая, да, беря себе ту же икону, свечку в иконной лавке при храме, мы жертвуем на храм, но и мы участвуем в жизни тех людей, которые за нас, вот нам это сделали и изготовили. Это третье. А самое последнее, никогда из Священного Писания нельзя вынимать из контекста то, что произошло тогда в Иерусалиме. Вы только представьте Восточный базар. Вот перед Иерусалимским храмом было то же самое. Там продавали жертвенных животных, там сидели менялы, но более того, там совершалось такое, знаете, пренебрежение к закону, обманывали. Почему? Потому что, чтобы бросить копейку в карвану, то есть в ящик пожертвования, евреи должны были поменять римские деньги на иерусалимские шекели. То есть там были обменные, вот эти валютные, можно сказать, операции происходили. Поэтому и на этом фоне мы видим, и историки говорят, что допускались, ну так сказать, превышение, может, каких-то полномочий, обсчитывались люди, завышались какие-то налоги. Более того, это место использовалось как сегодня банки дают под проценты. То есть мы говорим не просто Господь выгнал торгашей, да, торговцев, а Он просто воспротивился тому, что Он увидел, что там действительно происходило беззаконие. Потому что людей обманывали, там обсчитывали, а процесс, вот как называется, когда менялись еврейские монеты на иерусалимские, потому что они считались нечистые, на римской монете были изображения или императора, или языческих богов, это было неприемлемо для религиозной жизни иудеев, и туда не заносились эти монеты. Поэтому Господь выгнал всех. Почему? Начали злоупотреблять. И Он не, говорят, Он не хлестал людей, но Он настолько был переполнен вот этими вот унижениями простых людей, что Он, значит, такой силой своей, да, опрокидывал столы вот этих, менял заемщиков, те, которые обманывали людей. Но там не было написано, что он бьет животных, там, или вообще он против был того, что происходило. Потому что, да, действительно, люди, которые совершали, ответ такой пространный, но я хочу, чтобы тот, кто задал, немножко подумал и посмотрел на эту проблему шире. Поэтому здесь мой ответ на этот сложный вопрос будет вот таким. Спасибо. А я напомню, что нашу программу смотрит огромная аудитория благодаря телеканалу «Союз». Наша телезрительница из Донецка, которую тоже зовут Елена, спрашивает: считаете ли вы, Святой Отец, что раскольничество является большим грехом, и что разрыв связей с московским патриархатом и переходом в автокефалию связано с политикой? Когда мы посмотрим на историю Древней Церкви, то увидим, что были различные времена. И в учение Церкви вкрадывались, так сказать, хищники, может быть, волки в овечьей шкуре, которые приносили смуту в церковный организм. Давайте вспомним самую первую ересь, которая возникла в церкви, ересь Ария. И церковь, практически она больна была этой ересью долгие-долгие годы. Потом мы увидим, что когда пойдут вопросы христологического характера, кто такой был Христос, там возникнут совершенно другие уже проблемы. Мы увидим, что на исторической арене появится человек по имени Несторий.
который также будет носить некое свое видение, основываясь на каких-то гностических учениях, на учениях философов, да, то, что не свойственно христианскому учению. Поэтому я хочу сказать, что, конечно, ересь – это всегда отрыв от истины. Истина, она одна, 2 плюс 2 всегда 4. Истина в том, что Господь Иисус Христос является Сыном Божьим, второй ипостасью Святой Троицы. А ведь споры-то были какие? Тринитарные и христологические. То есть спорили о лицах Святой Троицы, какие они, в подчинении, кто выше, кто ниже. И если мы даже посмотрим, допустим, Первый Никейский собор, 325 год, город Никея, где происходило вот это большое собрание, когда церковный организм был подвержен вот этой арианской смуте, то доникейское богословие в основном воспринимало, было оно не развито, конечно, воспринималось как Отец, Сын, Святой Дух, они соподчинены друг другу. Отец главный, Сын не очень, а Святой Дух он какой-то такой. Поэтому нужны были и Вселенские соборы, нужно было бы время, чтобы эти ереси, да, поставить на место, чтобы доказать неверность этих взглядов и выработать вот эти каноны, догматы, правила, по которым живет христианская церковь до сих пор. Поэтому, когда сегодня появляются какие-то моменты, пытающиеся изменить учение, конечно, у нас уже есть ответы на эти запросы, которые мы черпаем из истории. А что касается Московской патриархии, то вы знаете, любой патриархат может впасть, так сказать, в определенную ересь. Но если он не основывает свою деятельность на канонах, на вероучении, на святоотеческом предании, слава Богу, у нашей Московской патриархии, слава Богу, это есть. Поэтому нельзя так говорить, что Московская патриархия, там она отделена от какого-то общества. Понятно, что сегодня мы переживаем очень сложные отношения со многими патриархатами, а с некоторыми из-за того, что происходят ошибки, нарушения канонов. Понимаете, нарушение закона произошло. Так кто прав? Кто старается закон этот выполнить и показать, или тот, кто нарушил? А вот в нашей ситуации, в сегодняшнее время, я понимаю, почему человек задает этот вопрос, люди, которые нарушают закон, каноны, они говорят: нет, мы правы. Мы правильные. Каждый тянет то есть, одеяло да, на себя. то есть получается какой-то разрыв вот этих вот рамок правдивости и лживости происходит. Поэтому мой вот ответ на этот вопрос вот он к этому сводится. Это еще один вопрос от Елены. Я вижу много примеров, когда частые посетители церквей и храмов, выйдя за их ворота, тут же начинают грешить, воровать, сплетничать, насылать проклятия на неугодных. При этом эти люди думают, что если они побывали в храме, то их грехи списались. Отец Филарет, считаете ли вы слабостью или злостным грехом, когда человек, только что отмоливший грехи, тут же продолжает грешить, выйдя из храма? И правильно я считаю, что не обязательно часто ходить в храм, важнее верить в душе и стараться жить так, чтобы никому не навредить. Но вы знаете, вы в душе можете получать зарплату, вы в душе можете выйти замуж или жениться, вы в душе можете покушать. Но насколько это будет серьезно, если все делать в душе? Действительно, религиозный вопрос, он очень сложный. Почему? Потому что предполагает некие действия со стороны человека. И первый призыв Господа, который был обращен к людям, вообще к нам: покайтесь, ибо приблизилось Царство Небесное. Покаяние – это не просто отчет о грехах. И многие, к сожалению, люди так воспринимают. Поставил свечу, пошел там что-то прочитал, значит, священник положил эпитрахиль, произвел разрешительную молитву. Но вы знаете, что даже еще, по-моему, Кирилл Иерусалимский говорил: если ты неправильно, если ты неправильным духом, неправильным расположением подходишь к таинству, тебе таинство может не пойти в пользу. Если ты обманываешь, как священник тебя крестит, а Дух Святой крестить не будет. Какие интересные слова. Также и в любом таинстве. Если для вас таинство покаяния всего лишь отчет о проделанной работе, то так и получается. Вы зачитали список, вышли за территорию храма, и у вас началась обыденная жизнь. Вы опять же начали копить, так сказать, в копилку, складывать свои нехорошие поступки. Истинное покаяние, когда человек, покаявшись, больше не возвращается к этому. То есть, когда он на самом деле желает это сделать. Ну, конечно, истинное покаяние, еще раз скажу, слово покаяние греческое, и в буквальном смысле означает изменение сознания. Покаяние, еще раз хочу сказать, покаяние не отчет, а покаяние это внутреннее перерождение. Без Божьей помощи, без помощи, понимаете, ведь я всегда говорю,
в нашей обыденной жизни. Если я хочу чему-то научиться, а покаянию тоже надо учиться. Я использую какие-то методические пособия, я читаю, я хожу на курсы, я посещаю сообщества. А если я еще пообщаюсь с носителем языка или с репетитором, то, допустим, я в английском или другом языке буду профессионалом со временем. Вот так же и в покаянии. Нельзя каяться в душе. А покаяние, оно предполагает человеческое расположение к новой жизни. И где-то надо эту точку поставить. А где? Где вы ее? На кухне поставите? В магазине? На берегу моря? У психолога? Или еще где-то? Нет. Точка новой жизни ставится в церкви. И мы видим, вот, кстати говоря, Великий пост мы вспоминали преподобную Марию Египетскую, которая была блудницей в своей жизни. Но она, услышав в храме определенные слова, она, попав в храм, даже, может быть, первоначально не осознавая гибельность своей жизни, но она с храма начала свое шествие к святости, стала святой. Поэтому, наверное, нам не надо осуждать других, смотреть, кто какой, какие грехи у того, как он поступает, а нам надо прежде всего, это все говорят святые отцы, начать с себя, менять себя. Тогда и мир мы увидим совершенно в других красках, совершенно, что есть люди хорошие, есть и люди праведные, которые стараются жить по заповедям, которые стараются стремиться идти к Богу. Вот. И церковь в этом, конечно же, помогает, и, я бы сказал, очень здорово. Направляет на путь истинный. Следующий вопрос обращается Сергей из Волхова. Вот о чем он говорит. Священник из сестроя ведет группу для людей с алкогольной зависимостью. Отец Филарет, как вы считаете, может ли церковь оказать влияние в решении этой общественной проблемы? Многие организации берут на себя ответственность помогать людям в определенных сложностях. Да? Допустим, вот, алкогольная, наркотическая зависимость. Сегодня в нашей церкви распространены такие дома, места, кризисные центры для девушек, женщин, попавших в сложную ситуацию. Допустим, вопрос сохранения ребенка, да? Или работа в женских консультациях с мамочками будущими, которые решили сделать аборт, погубить своего ребенка. То есть, в принципе, сегодня, если мы говорим о Русской Православной Церкви, то она старается выполнять эту функцию, помогать людям отвечать на какие-то вопросы, ведет разъяснительную работу, душепопечение. Если в православной среде есть специалисты, как мы в прошлый раз уже с вами говорили, допустим, православные психологи, которые могут как специалисты подсказать. И как специалист подсказывает, а как еще христианин. Потому что любой специалист, если будет атеистом, он не будет разделять вашу веру, а где-то будет даже смеяться. Ну, посмотрите, вроде бы ходит в церковь, и какие у него проблемы. А мы понимаем, что проблемы бывают у всех, и сложности у всех. Если у этого батюшки, спасибо ему, и он ведет такую огромную работу, если получается помогать таким людям, то только поклониться, поблагодарить, и дай Бог, чтобы это дело развивалось, чтобы было больше у нас здоровых людей в обществе, находящих смысл своей жизни не в каких-то пристрастиях, да, а совершенно ином. Тем более люди ходят, обращаются, значит, это востребовано. Следующий вопрос обращается Михаил из Петербурга. Отец Филарет, как вы относитесь к расстрелу царской семьи? За что пострадали дети? К расстрелу царской семьи я отношусь так же, как и вся полнота Русской Православной Церкви. Вы знаете, что юбилейный собор в 2000 году, я, если не ошибаюсь, причислил царскую семью, императора Николая, императрицу и их детей к лику святых, праведных. Конечно, по поводу этого было очень много разговора и споров, но мы с вами должны понимать, что эти люди отдали свою жизнь, не побоявшись ничего, сохраняя достоинство, а пострадали ради Христа, ради, наверное, того, ради чего страдали многие верующие в древней церкви, да и в советское время. Конечно, пытались убивать, расстреливать за антисоветскую деятельность или за еще что-то, но все-таки суть страданий этих людей, которые добровольно шли, отдавали себя и в лагеря, и которых приговаривали к высшей мере наказания, суть всего то, что происходило с другой стороны, вот тройки НКВД и прочее, эти палачи, которые беспощадно расстреливали тысячами людей,
здесь мы говорим о том, что центр и соль этого подвига сохраняется, все-таки свидетельство христианской веры. Что касается детей, это вопрос тоже непростой, потому что зачастую не только взрослые, но и дети могут попадать под волю злых, нехороших людей. Господь Иисус Христос в Евангелии прекрасно нам сказал, что Царство Божие внутри вас есть, все хорошее внутри вас есть, но и ад внутри человека есть. И если внутри человека кипит адское пламя ненависти к другому человеку, если для него заповедь «не убивай» не существует в принципе, то он убьет, он искалечит, он нанесет урон. И этому, к сожалению, подпадают не только взрослые, но и дети. Поэтому, конечно, это очень грустно и жалко, и всегда переживаешь, когда читаешь какие-то примеры. Но, к сожалению, это наша жизнь, и здесь... Это наша история. Это и уже история, кровавая история, конечно, но дай Бог, чтобы в истории меньше было таких эпизодов, чтобы не страдали дети. И самое главное, вы знаете, не страдали ни в чем не повинные люди. Потому что, в принципе, быть христианином – это не приказание, это еще не приговор. Обращается Ирина из Волхова. Наши известные святые уходили в самые отдаленные, самые неустроенные монастыри. Бежали от комфорта, ибо ими руководила любовь к Богу, а не к собственному телу. Почему сегодня мы этого не видим? Ведь слово «комфорт» и «монах» – вещи несовместимые. Нет, вот на самом деле возьмите монастырь, который находится рядом с нами, Зеленецкий монастырь. Когда мартирий Зеленецкий пришел в глушь, где были вокруг болота, он это болото осушил. Он воздвиг великолепные храмы, он поставил оборонительную стену, он построил кельи для братьев. И, конечно же, там была и баня, где братья должна была мыться, так сказать, ухаживать за собой. Они ходили в одежде, они кушали из чашек, как мы все. То есть вопрос комфорта не в этом дело. Комфорт сегодня понимается почему-то совершенно в ином. Но есть вещи, которые мы должны использовать сегодня, и это не считается каким-то, монастыри, как и всегда, они жили очень просто. И монахи стремились не к тому, чтобы, кстати говоря, неправильное отношение к телу, в принципе, в христианстве тело всегда понимается как соработник в спасении. О теле надо заботиться, его надо кормить, его надо лечить, потому что если вы будете разбитым телом, вы не сделаете никакого добра. В здоровом теле здоровый дух. Да, и можно и по-другому, что если будет здоровая душа и тело будет здоровое, ты захочешь жить, ты захочешь трудиться. Но мы, монашествующие, никогда не стремимся к сверх какому-то благу. Мы совершаем свои служения, мы принимаем людей. И когда люди приезжают к нам в гости в монастырь, они всегда должны себя почувствовать, и что у них теплые батареи, у них горит свет, и есть вода, которой у нас пока нет. Вот. То есть проблем надо не смотреть на то, что кто откуда чего убегает, а надо смотреть, насколько мы преображаем этот мир. Монастыри являются сильными такими источниками преображения мира. А откуда начинается преображение мира? С души человека. А здесь люди получают это преображение. Отец Филарет, огромное спасибо вам за встречу. Было очень интересно. Время пролетело незаметно. Пожелайте нашим телезрителям в конце программы уже по традиции какие-нибудь напутственные слова. Конечно, братья и сестры, всегда и всегда хочется видеть каждого из вас в храме Божьем, потому что здесь начинается тайна преображения именно ваших душ. Поэтому чаще приходите в храм, читайте Священное Писание, задавайте вопросы друг другу о духовной жизни. И тогда, приобретая опыт, конечно, мы будем настоящими христианами не по букве, а, конечно же, по духу. Спасибо вам огромное. А я напомню, что вы смотрели передачу «Беседы у камина». Дорогие друзья, вы можете задать свои вопросы игумену, отправив сообщение на сайт Староладожского Никольского мужского монастыря или в редакцию Волховского телевидения. На этом я с вами прощаюсь. Всего доброго и до встречи.